Утро третьего дня. Встали все по будильнику. Сколько время? Время 8:45, ну. Ты что, этот будильник, что ли? Сегодня погода вообще радует. Солнышко светит. Вода падает, да? Отлично. Концентрация рыбы будет больше. Итак, у нас завтрак третьего дня. Хлебушек с плавленным сыром. Кашка овсяная. И яички не жареные, как вареные. Овощи. Колбаска, сыр. Ну и там приправы всякие. Очень сытно. Так, план третьего дня такой. Сегодня мы собираем вещи, складываем лагерь, садимся в лодки и сплавляемся вниз. Километров, наверное, 20. Там будет заход в озеро. Ребята хотят в озеро за это заехать. Там оно перегорождено. Мы вчера туда приезжали. Приграждено деревом упавшим. Возьмем пилу, пропилимся и там какое-то по карте огромное озеро, будем охотиться на трофейную щуку. А также снизу уже начинаются места более глубокие, шлика шире, и будем сегодня искать тайменя. Вчера нашли тайменчика, а сегодня будем тайменя искать. Все, складываем лагерь, сворачиваем палатки, барахло, грузим в лодки и поехали за большой рыбкой ниже по течению. Мы готовы уже к выезду. Ребятки еще грузятся. Ждем всех и выезжаем. Вот еще палатки где-то, где гиды спали. Они, я так понял, вторым рейсом поедут. Ну что, у нас сегодня третий день. Правильно? Николаевич? Третий день. Сегодня мы меняем локейшн. Вон наша банда. Сегодня мы конкретно нацелены на тайменя. Ну, Андрей Николаевич точно на тайменя сегодня, да? Щуку вам пустите. Супчики ловят. Супчики. Супчики, да. Вот такая красота таежная. Андрей, надо нос держать по курсу. Да, в курсе я, в курсе. Сейчас на камень. Ты забыл, что ли, инструктаж? Я старый исполнитель, Не манди. не манди. Так что отловимся сегодня, друзья. Дай бог, хорошо. Мастер-класс от нашего гида Стаса по отпугиванию медведей. Погнали. Давай. Значит, у нас основная цель нашего путешествия сюда была северная рыба, коим является таймень, ленок и хариус. Хариус. Но хариус есть и в Башкирии. Вот. Но тут какая-то щука. Щука. Какая-то щука сманила своим искушением наших ребят. И теперь в моменте переброса лагеря мы, значит, одна группа захотела заехать на озеро, а другая группа, то есть мы с Андреем Николаевичем, хотим все-таки не сходить с нашей основной глобальной цели взять северную рыбу, правильно? Да. Мало того, оказывается, на второй день наш лагерь располагается еще в хариусовых местах. На Третий, да. Ну, вторая переброска. Ну, да. Должна находиться в хариусовых местах. И сейчас вот у нас такая задача образумить народ. Либо как-то, значит, сделать так, чтобы мы все-таки все ближе и ближе подошли к северной рыбе и поймали ее. Короче, вот так вот, друзья. Ну, сейчас мы дождемся начальника нашего лагеря и повлияем на его решение. Чтобы он сделал правильный выбор. Да. Мы же поднимали тост за правильное решение. Да. Вот сейчас Да. пора бы мысли перевести в слова, слова в действия. Куда нажимать? Сюда? Да, сбоку. Да, это 30-ка идет.
Приезжайте сюда к нам, тут как раз красавцы остановимся и поймаем здесь на пути. Ну, мы экономим бензин, сейчас подплывем. Принял, ждем вас. Сейчас мы их примем, блин. Сейчас мы тут... А, я что, это записываю? Сейчас мы их первые примем. Так, ведем переговоры на то, чтобы на одну стоянку сделать меньше, но тем не менее провести эти дни в тайменевых местах. Поэтому ребята вот сейчас едут за щукой на одной лодкой на озеро, а мы с Джонни Уокером поедем за тайменем. Решили. Че, наша взяла, да? Наша взяла. Наша взяла. Наша взяла. Едем на тайменя. Таймень будет наш. Да. А их будет щуку. Пускай ловят с окунем. Таймень раком щуку. Так, Женя что-то тащит. Таймень. Давай, давай, на берег его. А, ты красавчик, а. Ну давай, бери. Подожди, ты бери его это. Давай, на видео все. Сейчас отпустим. Такой, не знаю. Сейчас мы его взвесим. Первый Женин таймень. А, второй. Ну, такой большой, типа первый. Ну, я не знаю, килограмм, наверное, 5 будет. Может, 4. Да? Сейчас весим, посмотрим. А, как ощущение? Так, тут процедура взвешивания. Ну, совсем мало. Сейчас отпустим, конечно. Пейзажи у нас на третий день сильно изменились. Такие песчаные косы пошли. Ну, где-то есть ямки. Таймень так неохотно клюет на мыша. Но на блесну поймали одного. На мыша было 3 подхода, но с мыша еще чуть не вытащили. Ну ладно, ждем перемен. Ну, Олег не ловил, а тут, вот смотрите, какой красавец. Вообще. Вот. Горизонтально. А мыша? Здесь, что ли? Да, прямо здесь, да. Вот отсюда, короче, вытащили. Ух ты. Ух ты. За пятак, наверное. А? За пятерку. Чуть-чуть не согласован. Операция. Операция. Нормально заглотил. Да ему все. А у нас мультитул есть. Возьми это. Плоскогубцы. Мультитул. Да, вот отсюда, он как швырнул туда. Ты его прямо из-под куста. Хорошо быть баскетболистом, да? Заброс отлично будет. Куда дел? Блин, что-то сильно заглотил. Короче, капец, его не отпустишь, да? Да его не отпустишь, ну. Он жабры себе разорвал. Ну, значит, на уху пойдет. А все, хватит больше. На сегодня больше брать не буду. Все, подпускаем остальных, правильно? Да, остальных старайтесь отпускать. Итак, Олега у нас официально поймал тайменя весом 5,345. Давай, Андрюха. Че это? Четверик. Да, конечно. Или нет? Надо одного, давайте, если он 5, то возьмем. Так можно Это поменьше. Давай смотреть, как он его съел. От этого отталкивался. О, не, он смотри, он вообще не захватил, он запутался. Да. Сейчас побьется аккуратно. Вот, значит, за эту рыбалку первый мой таймень. Сейчас весим, ну, думаю, килограмм 5. Может, 4, наверное, это поменьше, да? Да, 4,5. Андрей, Ничего. ну-ка, улыбочку. Че, все, отпускаем? Да, давай. Да, давай, отпускаем, он тем более не критично. Попался. Все, снимаю. Ах ты какой! Так, у нас лагерь третьего дня. Все, тут лодка с грузом приехала, первая установила уже. Столовая стоит, кухня стоит. Мы приехали, банька на берегу. Сейчас посмотрим, что там.
Баню сегодня будем опять делать, мыться. Сюда будем плюхаться. Вроде неплохое место. Больших камней нет. Отлично. Тут остров с двух сторон огибаемый речкой. И вот будем, наверное, рыбачить тут сегодня ночью. Так, что у нас там? Конфеты. О, новая партия. Фига себе, там даже еще твиксы есть. А сникерсов уже нет, да? Я на тебе, как на войне, как на тебе. Но я устал, окончен бой, беру портфель, иду домой. Окончен бой, зачах огонь, и не осталось ничего. А мы живем, а нам с тобою повезло, назло. В общем, этот контент для вас, ребята, Ренат и Владимир. Спасибо вам огромное. Так как нас 4, а не 6, нам приходится отдыхать каждому за 1,5 человека. Ловить рыбы каждому за 1,5 человека. И есть тоже каждому за 1,5. Вот. Спасибо вам, ребята, что вы есть, что вы оплатили наш отдых. Потому что если бы вы не поступили по-пацански, ну, нам бы немного грустнее, наверное, тут сиделось. Мы, наверное, бы потратили больше, чем ожидали. Или не поехали бы вообще, но вы вообще поступили просто как вот настоящие мужчины. Мы вас очень любим, уважаем и ждем в следующем году вместе с нами на этом же, нет, лучше на другом месте. Потому что, ну, как-то, что... Таймень нашли не сразу. Не, место хорошее. Вопрос только в том, чтобы, ну, зачем в одном и том же месте бывать 2 раза. На плато Путарана освоились. Да. Все, теперь знаем, куда Теперь Дальний ехать, Восток. где рыба есть, где рыбы нету. Если что, я метки ставлю, пацаны. А так это, ребят, респект и уважуха. Вы реально поступили по-пацански. Многие бы, большинство людей так бы не сделали. А вы не такие. Вот, молодцы. Улыбнись, и кто-то очень близкий тебе тихонько скажет, как здорово, что все мы здесь сегодня собрались. И кто-то очень близкий тебе тихонько скажет, как здорово, что все мы здесь сегодня собрались. Наконец-то! Фирменная Жанина песня. 10 капель дождя у тебя на плече. Ты забыла свой сон, ты спешила ко мне. 10 капель дождя на плече у тебя. 10 капель любви, 10 капель огня. Твоя ладонь горит в моих руках. Люби, пожар в твоих глазах. Так, шикарное блюдо у нас подошло. Котлетки. Щука таймень 50/50. Или 70/30. 70 на 30, скорее всего. 70 тайменя? Да. 70 тайменя, Шука, если 30 на жарёху оставлю. щуки. И вот смотрите, какие они вкусные. Сочные. Халяльные, Очень. без Бургеры. сала. Халяльные, кстати, да. Бургеры бы из... Очень халяльные. Специально для тебя старались. Что ты скажешь про котлеты? Самый говорливый наш человек. Я... Почему говорливый? Ну, Я еще и поющий. хорошо. Человек с самым большим словарным запасом. Так лучше? В них собрано... Мужество. Наш спор в них собран. Кто-то Да. был за щуку, кто-то за тайменя. В итоге Да. 70 там процентов тайменя, 30% щуки. Все-таки. Да. Плюс никогда не ел котлеты из северной рыбы. Никогда. Настолько сочно, мощно. Очень вкусно. Да. Короче, отвал башки. По-другому не скажешь. Только по-зумерски могу сказать. Отлично. Итак, у нас утро 4-го дня. На завтрак яичница, хлеб с сыром. У нас с Олегом. Да, сегодня нас снабдили GPS-ом. И мы едем вот по этой карте. По карте мы едем, сейчас покажу куда. Так, вот так, наверное, нет. Вот у нас лагерь.
И мы спускаемся по вот этой вот речке, на которой находимся. А тут река Северная. Она пошире, она побольше. И вот там, говорят, много тайменя на этих островах. Потом поднимаемся вверх. Вверх поднимаемся. И вот до этой речки доезжаем. Сегодня план такой. Потом на обед. Все, мы собираемся на рыбалку 4-го дня. Мы сегодня выходим в устье реки Северная и ловим там тайменя. Чуть-чуть поднимаемся вверх. И щуку. И щуку. Теперь с нами будет щука. А, да, щуколюбы ловят щуку. Вот такие вот ловятся тут окушки. Выше. Во. Ну, не знаю, грамм 300, наверное. Сегодня что-то как-то рыбалка не очень, но зато поймали сига. Олег у нас отличился. И щуку, да? На мыша. Так, у нас обед. Обедаем мы вообще шикарно. Вот Это здесь. перекус. Как перекус? Это обед. Кай нам это перекус. Малосольный таймень. Лук. Котлеты. Таймень, щука. Овощи. Чаек. Вот она, Северная река. Такая большая. Широкая. Красавцы, парни! Короче, щуколюбы. Рыба у нас не ловится. Так, щучка чуть-чуть. Да, Вот, смотри. тут Вот там. Вот там. Да, чуть-чуть совсем так. А в основном так, рыбы нет. Щука есть, а рыбы нет. Практически каждый заброс щучка. А да, стой, давай. Ты это, камеру Не бежи, я держу. Давай, заводи. Готов. Короче, место нашли. Каждый заброс поклевка. Вот у нас рыбак стоит. Там сзади уже очередь стала. Это Забрасываем по очереди. судно называется Емеля. Парни специализируются на щуке. О, крокодил. Ой, еще одна вон. Давай, айда, Короче, щучья. заводи. Заводи. Блин, ну куда ты, видишь? Давай, заводи. Сейчас. Айда. На свою щуку. Все. Поймал тайменчика. Ну, давай. Покажи своего Ой, красавец. трофея. Небольшой, но... Блин, камера это. Че, улыбайся хотя бы? А? Улыбайся хотя бы. Так, утро 5-го дня. Идут сборы вовсю. И дождик тоже идет. А сегодня нам предстоит большой сплав. Что-то в районе 40 с чем-то километров. Будем ехать самосплавом без мотора, потому что бензин экономим. Осталось по одному блоку на лодку. И вот чтобы завтра нам походить на моторе, порыбачить, нам нужно сегодня поэкономить. Сегодня будем на веслах сплавляться и рыбачить. Вот такой. Маленький. 4,9 мы взвешали. Идет жить дальше, расти. Ох, какой пошел. Красавчик. Короче, троллингом попался тайменчик. Уже не тайменчик, уже таймень. Сейчас взвешиваем тебя. Где весы? Я тебе говорю, троллингом взял. Вот я закинул и грибу. Сейчас мы так рыбачить и будем. Вперед идти будем. Сколько? 8, 9. 9! О, Так, мы только выехали на Северную речку. Вот. Ты меня поймал. как ты? Как что испытал?
Мандражир? Большим троллингом просто закинул и греб, думал, коряга, нет, тут стащу что-то, как будто бревно, потом начало двигаться это бревно. Как говорится, кто работает, тот ест, да? Да. Все. Итак, у нас сплавляемся 5-й день по реке Северная. Экономим топливо, поэтому идем на веслах. Вот пообедать встали 2 лодками, между ними сделали столик из крышек от ящика и кушаем тут всякие северные вкусности. Малосол, картошка там с чем-то, с курицей что ли, овощи и опять малосол. Вкусно? Очень. В общем, на реке у нас пришло понимание, что юбки лучше штанов. Олег этому живое подтверждение. Потому что на штаны одеваются юбки. Женщины, рукоплескайте. В общем, таких больших вейдерсах на Олега не нашлось. Он купил болотники, немного прогадал. Поэтому сейчас немного намокли штаны. А юбка прям вообще огонь. Это, короче, первый луганский транссексуал. Приехали мы на место, где нас будет забирать вертолет. Раиль включил горелку, чтобы нагреть палатку. Замерзли чуть-чуть. Ну все, что? Следующий день еще у нас впереди. А что меня снимать? А что тебя снимать? Смотри. Вот наш Андрей. Вот у него подмышки сухие. Все остальное нет. Ты где, говорит, был? Плавал, да? Олег, покажись, пожалуйста. Покажи, что у тебя под юбкой. Ты уже... Там уже, Ну покажи. Ну, там уже ничего нету. А, ты в смысле снял, что ли? Ну покажи свои штаны. Да нет, что там нет. Как ты промок. А, ты уже... Ты так бы и сказал. Он сказал, Ну, в общем, мы... там видно. Вот, вот. Вот, пожалуйста, вот. я тебя так высушу. Покупайте одежду компании Fintrail. Российская одежда для людей, которые любят быть сухими. Сегодня у нас день мужества и мерзлоты. Сидим в палатках, спасаемся от ветра, ветер, дождь. Сегодня, ходит как палатка. Сибирские ветра. Ну, блин, дай бог к вечеру распогодится, да может на рыбалочку съездим. Завтра нас уже забирают, надо закрыть этот поход. Сегодня целый день в палатке проторчали, ждали погоду. Погоду немного не дождались, поэтому к вечеру, сейчас 6 часов у нас, мы собрались на рыбалку, съездить все-таки вверх речки. Посмотрим, что будет. Может, щучку поймаем в заливах. Итак, наша рыбалка не закончилась плачевно. Заехали в какую-то заводь и вот что поймали. Две щучки таких, одна такая килограмма на 4, вторая на 3. Окунька хорошего, такого 500 граммового, 500-600 грамм. Ну, а та еще щука мы до этого поймали. Тут. Так что ухе быть! Ура! Такой салют нам устроили. Вот и закончилось наше увлекательное путешествие по рекам Плата Путарана. Сидим у костра, собрались, ждем вертолет. Как впечатление, ребят? Непередаваемый. Все отлично. Если бы отмотать полгода назад, когда мы собирались, вы бы снова это сделали? Однозначно. Ну это хорошо. Я тоже. Вечером на нас находит грусть порой, порой. Сердце ноет, сердце просится домой, домой. Дует ветер над бараками, БМП нам лязгнет раками. Домой, домой, пора домой. Дует ветер над бараками, БМП нам лязгнет раками. Домой, домой, пора домой. Лучше молодым любить, а не воевать, не убивать. Не цевью, а руки девичьи в руках держать. Пуля просвистит пронзительно, АКМ стрещит презрительно, плевать. На все плевать.
просвистит пронзительно, АКМ стрещит презрительно. Плевать, плевать на все, плевать.